Так, уже здесь вроде бы трогаешь так более-менее. Ну, как бы не сильно. Сейчас посмотрим. 60 градусов. Ну, вот что ж, пробивает туда. Если так. 78. Там, где костер, не может быть 78, правильно? Это что на стекле получается. Вот там уже сбоку. Да, 70 градусов уже стекло. Ну, посмотрим, как оно себя покажет.